Ассортимент готовых блюд в кулинарии радует, похоже, самих только продавцов. Краше мы уже ничего не съесть, чем самое съесть такие рисики, какие в гадинах мы рахуем. Ну или может закончиться довольно тяжело и в лечебном учреждении, наверное, уровня даже реанимации. Так це на совість керівництва супермаркетов. Директор, або там хозяин такого маркету, он сам это не делает, а он говорит, что не має бути. Сколько перевоплощений может пережить один продукт, чтобы таки попасть на наш стол? Мы проверили с помощью собственного эксперимента. Интересно, что думают о нас продавцы в кулинарии, когда мы покупаем все эти аппетитные на вид блюда? Ведь уже давно ни для кого не секрет, что эти продукты проживают в магазине несколько жизней. Это число увеличивается с каждым роком от 15 до 20%. В стремлении сэкономить время на кухне мы согласны забыть о том, что готовые салаты и котлеты – это вовсе не милость заботливых продавцов, а один из способов погони за прибылью. Маскировка испорченных продуктов позволяет не только не потерять на них деньги, а еще и заработать. И первым в очереди на такое перевоплощение стоит просроченное мясо. Че выдается такое мясо там? Притулок для бездомних собак, і котів не було таких випадків. Що роблять? Подрібнюють на фарш котлетки. Пройшов термін зберігання. Можна знову його поновити і ще замотати в капустину і зварити, і зробити голубці і теж продати. Роблять новий салат, перемішують старим салатом. Хотя таке пірівоплащення недопустимо, говорять експерти. Чи може бути страва а, сьогодні приготовлена як основна завтра або післязавтра як начинка до інших страв? То відповідно це відповідь ні? Ну можна ілі ні провірити нікому. Ведь по закону санепідемстанція не підем станція провірки допріти зарані. Це да, театр абсурда, это самая большая глупость, которую могли придумати. Потому что для того, чтобы выявить нарушение, для этого как раз не нужно предупреждать. А так мы сами создаем коррумпированную схему для получения взяток, каких-то решений вопросов. Схема отлажена прекрасно. Пока мы оптимистично жуем красиво оформленную гниль, продавцы совершенствуются в искусстве реанимации продуктов свежий грибочек, так называемый грибочки, которые с грибочками его жарят и пытаются продать в жареном состоянии просто как изделие из грибов не продают тогда он идет в салат проходит дни иногда много дней после этого грибочек в салате попадает на, например, отбивную и опять же этот продукт пытаются реализовать мы тоже попробовали, что можно сделать с порцией якобы непроданных жареных грибов. Оказывается, их можно добавить в тушеную капусту еще через день в рис с овощами. Чуть позже грибочки превратятся в начинку для блинчиков, потом ингредиентами для жаркого с грибами и в конце концов станут сомнительным украшением вот такой вот пиццы или придадут блюду статус жульена. Конечно, это не значит, что каждое блюдо, купленное в кулинарии, уложит человека на больничную койку. Но... Когда злобные бактерии окажутся более сильными, чем ваш желудочно-кишечный тракт, и это все закончится или банальной токсикоинфекцией, ну или может закончиться довольно тяжело и в лечебном учреждении, наверное, уровня даже реанимации. Такої якоби травління таїть в собі ще один подвох. Але отруєні харчові вони мають такі ж самі ознаки, як ознаки грип. Починають лікувати грип, а у людини були лістерії в печінці скільки смертних випадків. Чи вони саме від грип? Це теж питання. Ужин со злобним мікробом обойдеться вам дороже, ніж потрачене час на приготування домашньої їди.